Спор об опеке над несовершеннолетними детьми, наверное, один из самых процессуально непростых и морально сложных этапов в бракоразводном процессе. История Алии Эмильгузиной и Ярослава Маркова, получившая широкую огласку в нашем обществе, яркий тому пример. Алия – гражданка России, ее супруг Ярослав – гражданин Абхазии, Саша – их двухлетний сын. В течение последних 2 лет оба родителя подавали исковые заявления в соответствии с личными интересами, и 25 мая текущего года Сухумским городским судом было вынесено решение. Однако в Верховный суд поступила кассационная жалоба от представителей истцов. Марковым Ярославом Дмитриевичем подана кассационная жалоба, в которой ставит вопрос об отмене решения Сухумского городского суда в части определения места жительства малолетнего ребенка и просит дело направить на новое судебное рассмотрение в суд первой инстанции в ином составе судей. Также подана кассационная жалоба адвокатом Шенкау, в которой ставит вопрос об изменении решения Сухумского городского суда по гражданскому делу в части отказа в удовлетворении исковых требований Эмильгузиной о принудительном отобрании малолетнего ребенка и передаче его Эмильгузиной, и просит по делу принять новое решение, которым исковые требования Эмильгузиной о принудительном отбирании малолетнего ребенка у Маркова и передаче ребенка Маркова удовлетворить. Доводы кассационной жалобы стороны защиты Маркова озвучили адвокаты Чигунова и Габелия. По их мнению, решение городского суда подлежит отмене, и на это есть ряд оснований. Вот несколько из них. Свои родительские обязанности по содержанию, воспитанию, а также всестороннему развитию ребенка Марков осуществляет добросовестно. Как отец он очень положительный, и эти данные были судом установлены в ходе рассмотрения данных исковых требований. Мы считаем, что в нарушении положений статьи 196 Гражданского процессуального кодекса то есть суд не указал выводы, на основании которых он пришел к тому, что доводы, изложенные в нашем исковом заявлении, подлежит отклонению. При вынесении решения и определении места жительства ребенка, как было сделано, естественно, в данном случае, судом, безусловно, было установлено, и по материалам дела было видно, что между родителями нет согласия, где будет проживать ребенок, с каким из родителей. Судом обязательно в рамках семейного законодательства необходимо было установить график общения отдельно проживающего ребенка. Также адвокаты Маркова, обращаясь к суду, поставили под сомнение психическое здоровье Эмильгузиной, основываясь на ряде фактов, несмотря на то, что в материалах дела есть результат комплексной психолого-психиатрической экспертизы, согласно которой Алия здорова и может воспитывать малолетнего ребенка. Сам Марков, который ранее заявлял о том, что его бывшая супруга психически больна, на судебное заседание не явился. Его адвокаты сообщили, что он находится на самоизоляции. Алия Эмильгузина рассказала суду о том, что пришлось ей пережить в семье Марковых. Пока я была в роддоме, муж пил и ругался со мной по телефону. Он всегда, когда выпьет, становился агрессивным. Моя жизнь превратилась в сущий кошмар. 3 дня подряд Ярослав истязал меня морально и физически, не давал спать и есть. Я была на грани физического и нервного истощения. Я поняла, что так больше не выдержу. 1 марта 2021 года я позвонила своей сестре и брату, чтобы они приехали и помогли мне и моему сыну. Несмотря на то, что решением городского суда ребенок должен быть передан матери, маленький Саша до сих пор находится у отца. По словам адвоката Эмильгузиной Жанны Шенкау, суд должен определить порядок передачи ребенка. Да, решением Сухумского городского суда место жительства малолетнего ребенка определено с матерью. Но встает вопрос, как мы это будем исполнять. Как? Суд не указал это в своем решении. Когда мы заявляли о немедленном исполнении, мы ссылались именно на то, что ввиду того, что, естественно, на протяжении года позиция оппонентов понятна, мы не сходимся во мнениях, мы не можем не прийти к какому-то мировому соглашению или какому-либо вообще соглашению, даже хотя бы в порядке встреч матери с ребенком. Естественно, слово «принудительно» оно характеризовало на протяжении годичной давности характер наших спорных отношений. Несмотря на то, что у нас есть решение суда, по сей день право матери никто не восстановил. Оно до сих пор нарушено. После прения сторон суд ушел в совещательную комнату. Шел 6-й час заседания. Кассационная коллегия по гражданским делам Верховного суда Республики Абхазия
при особом мнении судьи Верховного суда Республики Абхазия Корсая определила решение Сухумского городского суда 25 мая 2022 года оставить без изменения кассационную жалобу Маркова и кассационную жалобу адвоката Шинкава, представляющей по доверенности интересы Мильгузиной, оставить без удовлетворения. Мотивированное кассационное определение будет подготовлено в предусмотренные законом сроки. Решение суда вступило в силу с момента его оглашения. Асида Малия, Алексей Баструков, Абхазское телевидение.